Ну неужели в Украине 50 евро за два часа берет стоматолог плюс его ассистент, это они на двоих за два часа, при этом же не чистый заработок, это какие-то идут там материалы пломбировочные, какие-то сверлильные расходные материалы, плюс же есть какие-то там коммуналка, аренда помещения, счет за отопление, за электрику, за воду, это все не бесплатно какие-то вообще производственные расходы, там, на администратора, там, картридж заполнить, компьютер починить, ну, короче, пломбировочный материал, ну, из этих 50 евро, ну, по-любому, 20-30 евро, это ж все расходы общие, и, ну, и прямые, ну, хорошо, что он не напускает. 25 евро на двоих останется за 2 часа. Что, стоматолог себе ставит 15 евро, даст 10 евро ассистенту. Ну, 15 евро за 2 часа. Ну, он еще таких... Еще что, еще троих возьмет за день. И то это максимум 15 умножить на 4... Что, 30-60 евро в день он будет зарабатывать? Да, ну ладно. Стоматолог. Так это я еще не говорю, там, а поехать квалификацию повысить, а... Купить новое оборудование. Это, это, это вообще, ну, это, не знаю, я не уверен, что такие цены. Ну, иначе он работает просто бесплатно. Ну, никак не бесплатно, но ну, плиточник больше его тогда зарабатывает. Если стоматолог берет, зарабатывает там 15 евро в час, сомнительно.